Такой пылесос мы недавно, неделю назад приобрели. Вот его название, а вот он сам. С батареей. У нас еще в комнате ремонт идет, поэтому еще все как бы так в коробках. Сейчас посмотрим его в действии. Вот сколько на плитке набралось специально для проверки пылесоса мусора. Посмотрим его теперь в действии. Нажимаем кнопочку. Включается заряд батареи, показывает при полосочке. И теперь я одной рукой буду пылесосить. Шума от него не так много, как от старого пылесоса, намного меньше. Все забирает. Вот хорошо видно, как крутится мусор. Это я на среднем положении могу включить на минимальное. Вот как он собирает на минимальное. Здесь у нас собирает одинаково хорошо. Включим на максимальный. Вот как он гудит. Вот кот раскидал корм и собирает идеально. Включим на средний. Вот даже в уголках хорошо собирает. И там, где уже пристало, там уже шваброй надо. Очень легко маневрирует. Не надо за собой таскать большие провода. Мне очень нравится. Все получилось чисто и аккуратно. Единственное, что я еще не разобралась, как он на ковриках пылесосит, потому что эта щетка не подходит, она присасывается к коврику и потом не ездит. Вот крутится мусор. Зарядки вот еще полная. Это на среднем. Вот как я его чищу. Снимаю колбу, нажимаю и просто вниз ставлю пылесос. Пылесосю с щелевой насадкой так же само. Тянет очень хорошо. Даже строительные крестики только что затянуло. Отлично. Кошачий шерсть вообще ему очень нравится.
такой. Вот я пропылесосила ванну, 2 комнаты и кухню. Вот сколько зарядки у меня осталось.